Всем привет! Сейчас покажу. Для кого-то может будет видео полезно, у кого замучила скрипеть задняя дверь багажника. Скрипы на кочках, на неровности. Для начала думал, что проблема вот в этих боковых отбойниках резиновые. И еще на самой двери стоят тоже такие же сбоку. Ну, почти такие. Вот эти вот сбоку двери стоят. А вот эти стоят здесь, уже со стороны багажника. Пробовал их убирать вообще. Проблема не решилась. Соответственно, проблемы не в этом. Дальше снял накладку багажника вот эту. На 9 саморезах. Крепится вот на таких. Дальше добираемся до самого замка. И видим вот здесь выработку с одной стороны. То есть она была повернута сюда. Для того, чтобы устранить скрип, многие наматывают изоленту сюда. Ну, можно сделать и так, но хватит ненадолго. Изоленту прошоркает довольно быстро. Хотя сам не пробовал, утверждать не буду. Я просто взял и перевернул ее наоборот. То есть целой стороной поставил по направлению к двери багажника. После этого все, проблема ушла. Отрегулировал замок, чтобы дверь закрывалась нормально. Все, сейчас все сидит плотно, нигде ничего не трет. В машине снова тишина и покой. Также могут еще сиденья задние вот в этих местах, в этих креплениях брякать. Также можно замотать либо изолентой, либо я просто тряпки туда подкинул, так как часто опускать приходится сиденье по зиме, возить большие груза, то я просто туда обычные перчатки подсунул с обоих сторон. Все. Тишина. Ну вот, собственно, и все.